кроме mm -hmm. решить Представитель немецкого общества международного сотрудничества ГИЗ Штефан Дрегер на встрече с представителями мэрии и государственных служб озвучил четыре предложения, которые помогут облегчить жизнь переселенцев из зоны АТО в нашем городе. В частности, он предложил поддержать бердянцев в вопросе расширения единого центра предоставления административных услуг, его ремонте и благоустройстве. С этой идеей немецких представителей чиновники исполкома ознакомили еще во время их прошлого визита в Бердян. Главная цель этого проекта – помочь людям меньше времени тратить на хождение по кабинетам и решать большинство коммунальных и других вопросов в одном месте. Этим местом станет первый этаж горе Также Также Гердрегер пригласил директора Бердянского единого центра предоставления административных услуг на стажировку в Германию, а специалистов центра на обучающий семинар в Харьков. Оба мероприятия состоятся в декабре. Второй инициативой немецкого общества международного сотрудничества стала готовность обустроить несколько детских спортивных площадок. Третий – помощь в разработке современного финансового менеджмента затрат в медицинской сфере, который позволит правильно экономить средства и минимизировать затраты. Це, звичайно, не призведе до того, що автоматично збільшиться кількість грошей на медичну сферу, але завдяки запровадженню такого сучасного менеджменту, фінансового менеджменту, можна побачити той огляд, які в мене є витрати, де я можу, можу щось заощадити, мінімізувати ці витрати. І тоді ми отримуємо, коли ми впроваджуємо таку систему контролю сучасну, ми бачимо, як можна взагалі управляти лікарнею чи медичною сферою. Также Герт Дрегер предложил бердянцам помощь в разработке интегрированного плана развития бердянской медицины. От медиков ожидают список предложений по улучшению качества предоставления услуг и приобретения необходимого оборудования. Следующий визит представителя немецкого общества международного сотрудничества запланирован на декабрь.